недавно написала книжку «Лисица марсианя» сама, мне она очень нравится. Это фантастика? Да, там как будто бы прилетает на землю лисица Марсиани, и Толик, мальчик Толик придумывает лисий переводчик, ну и в конце концов все понимают, что лисицы хотят обмениваться вещами. богатство. А потом Толик понимает, что это все подбор, ну и что земля станет газообразной. И ну, он как бы всех, кто ну, предотвращает беду. А ты эту книгу набирала на компьютере или писала? Нет, писала. Писала от руки? У тебя издана в единственном экземпляре. Да. Могла бы встретиться с детьми, которые не умеют писать книги, показать им книжку, рассказать, рассказать чтобы они убедились, что это можно сделать. Могла бы? Да. Мы тебя приглашаем в Национальную библиотеку Украины для детей.